Вітаю вас в ефірі, інформаційна програма на часі. І сьогодні ми будемо спілкуватися про it сферу і блогерство. Як ці дві теми пов'язані, нам розкаже наш сьогоднішній гість Євген Андріканич. Вітаю вас у нашій студії. Отже, ви є спеціалістом в it сфері а також ви є блогером. І нещодавно отримали срібну кнопку YouTube. Вітаю вас із цим від імені нашої редакції. Це 100 тисяч підписників, так? Да верно, после достижения 100 тысяч подписчиков специалисты YouTube тщательно проверяют, проверяют канал по разным критериям. и если как бы все окей, то они награждают автора кнопкой. Станом на сегодня было 112 тысяч подписчиков, Здається, я проверяла. Зранку, возможно, уже додалося. Взагалі, расскажи, пожалуйста, трошки про канал, про его развитие, когда он стартовал и как відбувався этот вот ну, задумка была еще в 2017 году, к сожалению, до дела не дошло. Но в 2019 году зимой канал был зарегистрирован, и в мае уже стартовали первые видео. Подготовка шла несколько месяцев, я к этому подошел серьезно потому что YouTube сегодня это уже серьезная площадка, и просто выйти и снимать на телефон подобные видео, ну, тематику, которая у меня, в частности, уже никому не будет интересно смотреть. Поэтому шла подготовка, был старт в мае, и вот почти полтора года потребовалось, чтобы достичь этой отметки. Я знаю ответ на свои наступные запытания, но и для наших глядачей, которые не стежат саме за блогингом 100 тысяч на YouTube, Например, 100 тысяч в Инстаграме, ТикТоке и так далее. Одна и та же самая, или есть таки разница, как эта аудитория набирается? Есть разница в самих соцсетях и есть разница в тематике. Потому что, в принципе, 100 тысяч для любой соцсети – это не проблема в определенных тематиках, в развлекательных тематиках, собственно, в тематиках, которые не несут интеллектуальной нагрузки. Вот. Моя тематика, она мало того, что она обучающая, она еще узкоспециализированная. Поэтому в этой тематике очень сложно достичь э, таких результатов, к сожалению. Как <laughs> вот. вам это удалось? Наверное, упорным трудом все-таки, конечно, я на первых порах экспериментировал с рекламой, в частности, неудачно. В итоге все сводилось к тому, что нужно искренне делать то, что полезно людям. И рано или поздно площадка это заметит, точнее ее алгоритмы, и видео начнут быть видны, так скажем, большему количеству аудиторий. Все ж таки повернемося до задумки. Як вона виникла і чому саме? Ви ж, в принципі, досить таки е, монетизовано успішний спеціаліст в цій сфері, так? Я правильно розумію? Це ваша основна сфера діяльності, яка забезпечує і вас, і родину, і чому тоді Ютуб? как я уже говорил, такую тематику не стоит делать для заработка. То есть, если мы хотим заработать на YouTube, то нам нужно делать что-то другое, другую тематику. У меня это чистое самовыражение. В 2017 году появилась идея, потому что я выступил с докладом первый раз в жизни в местном Ужгород IT-комьюнити. Как раз доклад был посвящен фрилансу вот, и старту пути э, в IT-сфере. И тогда у меня появилось желание делиться с этим, этим с людьми. Но, к сожалению, два года я почему-то ждал, и потом внезапно мне моя супруга напомнила об этой идее, и я тут же взял и сделал. Хто цим займається? Чи є у вас команда? Чи в принципі так як канал називається фрілансер по житті» і ваші помічники це теж фрілансери, зйомка, монтаж, хто це робить? Тому що досить такий високий візуальний саме рівень контенту, принаймні на останніх відео, вже так точно. Все ділую я сам: сценарій, монтаж і запись. Перше промо відео мені допомагали ребята, професіонали там, ну. Серйозне такое відео, там, представить канал, тоні вот. мені допомагали і, естественно, консультурували, і далі я вже сам розвивався. Тобто я на каналі учу людей чомусь, а в то же час сам учуся цьому вот ремеслу. записи, зйомки, монтажу і так далі. Теми. Звідки вони беруться? Чи ви якось орієнтуєтеся на запити людей, які цікавляться і сферою, чи це можливо, скажімо так, заложите ли от того, что вы учитесь, або чем занимаетесь, в плане работы основной, вы в тот момент. А вот больше как раз второе. Я действующий разработчик, поэтому как только я наталкиваюсь на какое-то интересное решение, я его сразу транслирую, делюсь с этим с ребятами. Естественно, я прислушиваюсь к своим зрителям, вот и вот все вместе и дает как бы толчок тому или иному выпуску. На данный момент, есть блог уже монетизирован? Есть ли заработок от рекламы, например? Да, блог приносит уже гораздо больше денег, чем основная работа, поэтому теперь не ясно, что хобби, что работа. Непонятно. YouTube довольно рано начинает, позволяет монетизировать свои видео, нужно соответствовать неким условиям, это 1000 подписчиков и 4 часа просмотров за последние 12 месяцев. Uh -huh. Это не такие большие критерии, поэтому видео начинают монетизироваться довольно рано. И э, как раз в моей теме, айтишной теме и теме, так скажем, взрослой, то есть э, средний возраст подписчиков у меня не как обычно, там, да, молодые люди, а тоже молодые люди, но 35 и там 45 это основной процент. То есть это пл платежеспособно. люди І, соответственно, рекламодателі теж це розуміють і приходять за рекламою. І ще таке запитання стосовно монетизації блогу. Чи є вже у вас інтегрована реклама, чи є вже прямо замовники, а не тільки рекламні ролики, які переглядають глядачі перед тим, як подивитися ваше відео? Так, да, звісно. І, і, такі обращения були практично зі старту каналу, тому що, що раз говорю, тематика этому как бы позволяет тематика очень рано начать монетизировать, в том числе и интеграцией рекламы. Просто в основном, к сожалению, это не, не очень качественные продукты, поэтому в основном отказываю как бы, в рекламе. Вы згадали про вековую градацию своих глядачів. а по украинах можно Є дані ці хто дивиться ваш канал, Українці, чи можливо СНГ Європа? Хто мой канал русскоязичний і якщо посмотрети по процентам, то це в основному СНГ. Вот. Ну я рад, що Україна там займає почти 50% аудитории. аудиторії. Якщо підсумувати, то виходить, що трохи більше двох років, фактично існує чи рік канал? Полтора года. В який момент вже почався оцей от стрімкий такий ріст? Та тому що розуміємо, що коли канал тільки відкрився, то скільки там було підписників там перший місяць, наприклад, дайте? Ну, я навіть не вспомню. Ну перша тисяча завжди набирається дуже тяжело. Далі вже йде легше, тому що включається монетизація, а YouTube любить монетизацію і починає немножко канали такі толкати. Вот точно по месяцам вот так не вспомню, но рост начался, наверное, летом 2019 года и очень хорошо было в период пандемии. Ну, она и сейчас есть, но как бы пика это получается март, апрель этого года. Навіть здогадуюся, чому саме тоді тематика заробітку із дому, вона стала дуже популярною. І тоді багато людей почало шукати інформацію, як це зробити. І перше, що приходить в голову, це IT, ну, SMM і IT, так? Так, mm -hmm. да, абсолютно вірно. Люди сиділи вдома на карантині, їм нічого було діти. Дійсно, те, чим я займаюся займався до каналу. Как бы этому не помеха никакие пандемии, не знаю, местоположение и так далее. Достаточно просто интернет и какой-то ПК, и можно зарабатывать из любой точки мира. Поэтому, да, это, интерес к этому возрос и растет. Платный контент в такой тематике. Пандемія повпливала на все, і з'явилося дуже багато скажімо так, тренерів, які готові продати за 199 гривень тільки сьогодні, тільки зараз топ-10 вакансій, топ-10 професій, як можна заробляти з дому. От скажіть, будь ласка, як скажімо так, мейкер відповідного контенту, тобто ви навчаєте, коли за контент варто платити? Як відсіяти це все? Mm -hmm. Сегодня очень много бесплатной информации, и она довольно качественная. Поэтому стоит сначала здесь попробовать обучаться. И как минимум после полученного опыта можно будет определить хороший платный курс или плохой. То есть я не советую сразу идти платить кому-то деньги. Я советую сначала попробовать обучаться самостоятельно, тем более, что, как я уже говорил, сегодня изобилие хорошего бесплатного контента, в том числе на моем канале. А как делали вы своего часу? Вот в мое время не было ничего. Были какие-то форумы, я не знаю, и информацию было найти очень сложно, и поэтому мне всегда смешно, когда кто-то сегодня говорит, что у него что-то не получается, или он что-то там не может найти. Это смешно, потому что действительно вот раньше была эта проблема, приходилось по каким-то крохам собирать информацию, чтобы решить какую-то задачу, заработать каких-то денег. Сегодня я не вижу в этом абсолютно никакой проблемы. Ви також розширили тематику свого каналу. Це вже не тільки е, відео навчання, це також інтерв'ю. Хто ці люди, хто ці гості, по якому принципу ви їх відбираєте. А в принципі, канал, все, що виходить на каналі, я стараюся зробити по такому критерію. Буде це полезно. зрителям, в принципе, или нет. Поэтому как раз интервью я придумал для того, чтобы ребята, которые, у которых тоже есть определенный путь становления в IT-сфере, интересные истории, чтобы они поделились с новичками и не новичками своим опытом, что тоже должно позитивно сказаться на развитии. У нас в Ужгороде есть комьюнити, IT, Ужгород IT-комьюнити, естественно, мы там тусуемся все, І я от ребят приглашаю е, поділитися своїм опитом інтересним, і мені кажется, це очень здорово. Якщо аналізувати контент, то що викликає більше інтерес, що набирає більше переглядів, лайків, шерінгів, коментарів, відео навчання чи відео з людьми? Дело в том, что поскольку я начинал с обучающего контента, сугубо, соответственно, количество подписчиков, которые собралось на канале, они приходили в основном по этим видео, то когда начались интервью, они были встречены немного холодно, потому что люди на это не подписывались, да? они подписывались на обучающий контент. Но со временем я начал наблюдать рост интереса уже и к таким видео. Всі складно вести канал, где довольно разні рубрики. І на завершення хотілося б, щоб і наша програма теж була корисна для наших глядачів. Тому я попрошу вас дати декілька порад у двох сферах. Перша це сфера ІТ, що робити людині, яка починає або хоче розпочати, щоб не витрачати час і кошти на курси за 199 гривень. І таке ж саме запитання, але саме в плані блогінгу. По первому вопросу, ну если это не молодой человек и он не студент, то есть понятное дело, что если мы поступаем в какие-то университеты хорошие, то мы становимся специалистами. Вот. Если ситуация другая, то, как я уже говорил, бесплатного контента сейчас больше, чем достаточно, он хорошего качества. Нужно просто попробовать быть, подойти к этому серьезно, составить некий график обучения и заняться этим, выделить время и просто этим заняться ничего сложного в этом нет. Как минимум в тех сферах, которые освещаются у меня на канале, они как раз вот для легкого вхождения в профессию. А еще а потом, когда это а, обучение пройдет? Потом можно, а, зарабатывать, б, развиваться дальше, куда угодно. Зарабатывать – это уже заниматься пошуком безпосередньо клиентов, так? Насколько это возможно? Ну, абсолютно возможно. Мы же, в том числе фрилансеры, мы можем работать для выполнять услуги для клиентов из любой точки мира. Вот Также эти знания могут э, пригодиться где-то в компании, то есть можно устроиться работать в компании э, без проблем. И стосовно блогингу, как наважитесь, как развить Самый главный совет – это уже идти и начинать. То есть я сделал ошибку в свое время, я не начал сразу, я ждал почему-то два года. Если бы я не ждал два года, то, наверное, мы бы сегодня праздновали какие-то другие кнопки и, и, и так далее. То есть представьте себе, что с каждой минутой у вас растет конкуренция, с каждой минутой э, качество контента на YouTube становится лучше. И чем раньше вы сядете в этот поезд, тем больше шанс достичь какого-то успеха, в том числе финансового в том числе самовыражение. Поэтому просто нужно делать раньше, но, естественно, подходить к этому серьезно. Звук это первое, должен быть хороший. Ну, естественно, картинка, свет и подача. И тематика, то, про что вы говорили, я так понимаю, и блогеру должно быть интересно, и должна быть целевая аудитория? Uh, да, тут uh, два пути. Ютуб канал для заработка или Ютуб канал как самовыражение. Если это как самовыражение, то естественно мы делаем то, что умеем или говорим то, что, то, чем мы хотим поделиться. Если это канал для заработка, значит да, нужно выбирать тематику, анализировать ту, которая приносит больше денег и работать с ней. И напомните, пожалуйста, нашим глядачам, как называется самый ваш YouTube канал, как его найти и из какой тематикой он сможет там уснайматься. Канал называется «Фрилансер по жизни. Найти его можно просто забив это название YouTube в поиске YouTube, и там можно научиться верстке сайтов абсолютно бесплатно. Вот также получить мотивацию и посмотреть истории других замечательных ребят. Я вам дякую за нашу сьогоднішню зустріч. Ще раз вітаємо вас із срібною кнопкою і бажаємо, як в мішменшому періоді часу отримати вже наступну відзнаку. Дякую. Нагадую, з вами була програма на часі. Сьогодні ми спілкувалися про блогерство та it сферу Дякуємо за вашу увагу. Бережіть себе та на все вам добре.